поклонникам BTS по всему миру. Может ли одна подача потрясти целый стадион, вызвать истерику среди миллионов фанатов и даже оставить Чингука явно ошеломленным? Именно это и произошло, когда Ким Тэ-хён, более известный как Ви из BTS, занял горку на культовом стадионе Лос-Анджелес Даджерс и сделал торжественный первый бросок. Это был не просто бейсбольный момент, это была история в движении, зрелище, которое заставило ARMY кричать, плакать, снимать на видео и наводнять социальные сети реакциями, которые распространились по всему миру за считанные секунды. Что же именно произошло в тот день? Почему Чингук, обычно спокойный и собранный, выглядел так, будто не мог поверить своим глазам? И почему присутствие Тэ-хёна на поле Даджерс ощущалось как поворотный момент, которого никто не ожидал? С первого шуга на поле Тэ-хён привлек к себе внимание, камеры увеличивали масштаб изображения, гигантские экраны высвечивали его имя, аплодисменты армии были такими громкими, что сами игроки в изумлении повернулись к толпе. Наряд Тэ-хёна, его уравновешенная манера держаться и уверенная походка создавали ауру мировой суперзвезды, которая точно знала, как оказаться в центре внимания. Однако за этим спокойствием скрывалось предвкушение неповторимого момента. Ви стоял в центре одного из самых легендарных стадионов мира, готовый бросить мяч, который вызовет бесконечные обсуждения в интернете. Но почему этот момент был таким необычным, не только для армии, но и для самого Чингука? Чингук, сидевший вместе со своими товарищами по армии на трибунах, несколько раз попадал в объективы камер, его взгляд неотрывно следил за Тэ-хёном, что фанаты не могли не заметить, он хлопал в ладоши, улыбался и временами казался почти нервным. Гордился ли Чингук? Был ли он в восторге? Или в его реакции было что-то более глубокое, что заставило фанатов задуматься о том, что происходит за кулисами? Связь между Чингуком и Тэ-хёном всегда была одной из самых интригующих динамик в BTS, и этот момент с Доджерс подлил масло в огонь домыслов. Почему Чингук казался почти эмоциональным, как будто подача была чем-то большим, чем просто церемониальным жестом? Собственный бросок Тэ-хёна был плавным, грациозным и невероятно точным. Мяч аккуратно приземлился в перчатке кетчера, вызвав рев толпы, которая потрясла стадион. Сети мгновенно взорвались, поле было идеальным, стадион Доджерс никогда не был таким громким, даже Чингук выглядел эмоциональным, заголовки международных газет вызвали такое же изумление. Но за этим идеальным броском ARMY почувствовали что-то еще, что-то символичное. Было ли это метафорой, посланием, сигналом о будущем BTS? Камера, задержавшаяся на Чингуке, заставила фанатов задуматься, знала ли съемочная группа об эмоциональном напряжении, которое испытывали зрители? Или это было намеренно, как будто режиссер точно знал, куда движется история? Чингук наблюдал за тем, как Тэ-хён выходит на поле, и армии в режиме реального времени связывали все точки воедино. Возникали вопросы, почему Тэ-хён был выбран именно в этот момент? Почему Чингук присутствовал на стадионе, общаясь с фанатами, а не был официальным гостем? Было ли это осознанным решением продемонстрировать свою поддержку максимально прямолинейно и искренне? И было ли все это зрелище тонким, но мощным посланием фанатам, которые ждали знака единства среди неопределенности будущего BTS? Эмоциональный тон вечера было трудно игнорировать. Многие армии признались, что плакали, наблюдая за этим моментом на поле не из-за самого броска, а из-за символики. За эти годы BTS разрушили барьеры в музыке, моде и культуре, но видеть Тэ-хёна на поле было словно разрушить еще одну границу. Дело было не в бейсболе, дело было в присутствии, репрезентации и времени. Поклонники считают, что это напоминание о том, что даже во время военного перерыва группы влияние BTS остается непреодолимым. Но внимание к реакции Чингука снова создает новый слой тайны. Почему Чингук выглядит так, будто вот-вот расплачется? Переполняется ли он гордостью, наблюдая, как его брат и товарищ по команде покоряют очередную мировую арену? Или его реакция намекает на личный разговор между ним и Тэ-хёном, на обещание, воспоминание или борьбу, которая делает этот момент более личным, чем может себе представить публика? Мог ли Чингук увидеть в броске Тэ-хёна больше, чем просто летящий мяч, а символ стойкости, надежды и единства, к которым всегда стремились BTS?
Теории быстро распространились. Некоторые фанаты считали, что выступление Доджерс было связано с тщательно организованным будущим проектом BTS HYBE. Другие считали, что это был личный триумф Тэхёна, шанс засиять самостоятельно, в то время как реакция Чингука продемонстрировала искренность их связи, несмотря на давление индустрии. Однако одно было неоспоримо. Миллионы армий почувствовали то же электричество в тот вечер, как будто бросок был предназначен для них. Напоминание о том, что BTS все еще здесь, все еще творят историю и все еще способны вызывать эмоции по всему миру. Аплодисменты Чингука даже попали на камеру, его тело наклонилось вперед, выражение его лица было полно поддержки, заставляя фанатов гадать, что же именно чувствовал Чингук в тот момент. И был ли этот момент с Доджерс всего лишь событием, которое случается раз в жизни, или началом чего-то большего, возможно, та самая искра, которая вновь разожгла огонь BTS во время их перерыва? Однако после волны истерии, бесконечных онлайн-дебатов и вирусных заголовков, охвативших социальные сети, необходимо было сделать шаг назад и взглянуть на реальность. Потому что, хотя этот рассказ был подробным и эмоциональным, правда была гораздо менее драматичной. Не было никаких официальных кадров, никакой спортивной трансляции, ни одно достоверное новостное издание не подтвердило события. Более того, момент первого броска даже не был реальным. Путаница возникает из-за того, как быстро домыслы могут превратиться в общепризнанный факт в сочетании с силой социальных сетей и страсти фандома. Один смонтированный клип, вводящий в заблуждение подпись или вымышленная история фаната могут превратиться в огромный снежный ком. Для ARMY, всегда жаждущих новых выступлений BTS, возможность того, что Тэхён сделает церемониальный первый бросок, казалась не только возможной, но и символичной. Однако анализ расписания игр Dodgers, архивов MLB и официального объявления HYBE показывает, что Тэхён так и не появился на стадионе. Заявления о том, что Чингук был замечен на трибунах, также не подкреплены. Распространяемые изображения – это просто отредактированные или искаженные фотографии с других мероприятий. Тот факт, что подобные истории заслуживают доверия, подчеркивает силу эмоциональной связи ARMY с BTS. Когда фанаты жаждут единства или уверенности, они с большей вероятностью воспримут истории, которые удовлетворят это желание, даже без проверяемых доказательств. С журналистской точки зрения важно подчеркнуть ответственность как СМИ, так и фанатов за предотвращение распространения дезинформации. Творческие интерпретации могут быть интересными, но если их воспринимать как факт, они становятся фейковыми новостями. Вирусный рассказ о первом питче Тэхёна скрыл правду, введя в заблуждение миллионы читателей. Несмотря на эмоциональное напряжение, дезинформация вызвала разочарование, когда правда всплыла наружу, а также подорвала доверие к репортажу в сообществе к поп. Эти истории получили распространение, поскольку военный перерыв BTS оставил пустоту. Каждый слух о неожиданном появлении воспринимался как подарок, а алгоритмы социальных сетей ускорили распространение непроверенных историй. На самом деле, и Тэхён, и Чингук все еще выполняют свои военные обязательства. Масштабное публичное выступление крайне маловероятно. Официальные каналы Big Hit и HYBE остаются самыми надежными источниками. До официального подтверждения событий к этим историям, какими бы эмоциональными они ни были, следует относиться с осторожностью. В заключение, вирусный рассказ о первом броске Тэхёна на стадионе Dodgers и эмоциональной реакции Чингука не основаны на фактах. Это всего лишь истории, рожденные страстью, тоской и воображением, а не реальностью. Настоящая история BTS уже сама по себе необычна. Она полна подлинных вех, которые повлияли на музыку и культуру по всему миру. Поклонникам не нужны фейковые истории, чтобы чувствовать гордость или связь, потому что когда этот день действительно наступит, когда Тэхён или другой участник BTS выйдет на международную сцену в символический момент, это будет официально подтверждено, и весь мир станет свидетелем этого, не через слухи, а через реальность.